И тому, если мы... они не могут работать, а вы... нехай будут достроковые парламентские выборы. Ситуация, что? ситуация, вот ситуация, несли по пианино. Вот, вот эти остановили, заблокировали его. А потом пацаны пришли, шустрые. Вот, он один, один, у меня ударил. А как вы думаете, кто, кто были ребята? Как кто? Какой вот сторон? с той стороны, потому что он туда убежал. пианино, нам подошли человек 8 предложили помочь. Мы отказались, потому что понимали, что нас уже здесь встречают, но они все равно свою помощь решили нам предложить и начали рвать пианино на части просто. Мы пытались его удержать, и подошли ребята с площади и помогли нам его пронести сквозь кордон казаков, которые пришли охранять сюда от пианино областную госадминистрацию что еще? Пианино повреждено, вырвано несколько молоточков, но в целом оно сегодня сыграло два замечательных гимна Украины и ЕС. Майдану в Луганске не бывать! Майдану в Луганске не бывать! не бывает спасибо за внимание как часы выплачиваются пенсии зарплаты социальные выплаты растет рождаемость список добрых дел можно продолжать долго и не видеть этого может только слепой но кукловоды с запада они против под их руководством рукой серого кар... я хочу сказать от имени всего нашего фонда огромное спасибо им низкий поклон и ребята мы, мы вас никогда не забудем